جاءوا من بعدهم يقولون ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان يقولون ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. Ассаляму алейкум ва рахматуллахи та'аля ва баракатуху. Мир вам, милость Аллаха и его благословение. И мы с вами, альхамда, изучили, посвятили большое количество уроков, встреч вопросам намаза. Пусть Аллах сделает наши намазы наилучшим образом, чтобы мы совершали намаз и получали от этого духовное наслаждение, и понимали, осознавали и помнили, что это общение с нашим Творцом. Также есть такие некоторые особые намазы. Среди этих намазов это ас-саляту аль-маййит, это намаз за упокойный намаз, джиназа намаз называют еще. Все мы с вами прекрасно понимаем, что человек в этой жизни не остается навечно, в разных возрастах. По решению Творца, по воле Творца человек покидает этот мир. И когда человек покидает этот мир, это действительно такой очень важный, ответственный момент. И ближайшие люди должны постараться помочь своему товарищу, своему родственнику, своему близкому человеку, который находится при смертном одре, помочь ему произнести слова шахады, называется талькин шахада. То есть постараться помочь ему произнести слова «Ля иляха илляллах». Это возможно словами. Если человек уже, ему тяжело говорить, или он вообще уже не говорит, может быть, хотя бы, как в намазе мы с вами поднимаем указательный палец, указывая на то, что Аллах един. И таким образом человек, который покидает этот мир, если он не в состоянии уже говорить, то можно постараться ему помочь, чтобы он поднял свой указательный палец, дабы, скажем так, не то чтобы произнося, а свидетельствуя вот таким вот указанием на то, что он верует и что Аллах один. Ибо сказано в хадисе, «Аль-мар'у юб'ату аля ма мата алейхи», человек будет воскрешен в том состоянии, в котором он покинул этот мир. Поэтому среди прочего, среди счастья в этой жизни, среди счастья в вечной жизни, также еще немало важно просить Аллаха, чтобы Аллах удостоил нас чести покинуть этот мир именно в состоянии покорности, в состоянии поклонения Ему. И пусть Аллах примет наши мольбы и упокоит нас муслиман, тавафана муслиман, пусть Он упокоит нас мусульманами, которые совершают богослужение, и в момент совершения богослужения, чтобы мы покинули этот мир в таком красивом состоянии. Аминь. И когда человек уже покидает этот мир, и его смерть устанавливается, конечно, на сегодняшний день это уже может быть совсем другие условия, потому что человека забирают в морг и так далее, и так далее. Но так или иначе, допустим, если человек скончался дома, находясь дома, либо, например, в больнице, но рядом с ним находились ближайшие люди, его ближайшие родственники, и самые такие добрые, добросердечные его друзья, его близкие, они что делают? Они закрывают ему его глаза, и тем самым что делают? Если у него рот приоткрыт, тогда его закрывают, его руки они кладут по бокам, и целиком его тело закрывают полотном, ну, некоторым, скажем, простыней, полотном. Далее что? Далее уже человека подготавливают к захоронению. Поэтому у усопшего есть права. Какие права? То есть это называется фардуль кифая или же фурудуль кифая. Коллективная обязанность. То есть человек покидает этот мир, и на коллектив возлагается обязанность, что сделать? Это его омыть, то есть сделать ему гусль. Это завернуть его в саван. Это совершить намаз и проводить его, довести его до кладбища.
и также что и погребение в мусульманском кладбище. Вот эти вещи являются фардуль кифая, коллективной обязанностью. Если хотя бы один человек это сделает, то ответственность со всех снимается. Если никто это не сделает, тогда грех ложится на всех. На всех, имею в виду, на тот коллектив, который находится в этом районе, на соседей, на тех мусульман, которые проживали в этом районе, и те, которые знали о том, что это такой-то человек покинул этот мир. Если мы говорим про сельские местности, то, в принципе, об этом становится достаточно известно быстро, потому что и WhatsApp, и телеграммы везде пишут. Если это в городе, то обычно родственников, ближайших, дальних родственников об этом извещают, поэтому на них возлагается, что на них возлагаются вот эти фарды, эти обязанности. Далее, и давайте мы с вами в данный момент будем говорить про ас-саляту аль-майит, то есть намаз за упокойный намаз, за упокойная молитва, джиназа намаз, намаз за усопшего человека, либо иногда называют намаз за упокой человека. Так вот, намаз за упокойный является фардуль кифая, коллективная обязанность, как уже было сказано. И это право каждого мусульманина, то есть каждого мусульманина усопшего. То есть каждый мусульманин усопший имеет право, что сделать, чтобы к нему пришли мусульмане и совершили заупокойную молитву. Если немного сравнивать с обычным намазом фардами, допустим, перед намазом мужчины читают икаме, то для джиназа намаза икаме не читается. Но обычно что делается? Обычно говорится ас-саляту аль-майит, молитва за усопшего. Либо же ас-саляту аль-амват. Если их много, 2 и 3 и так далее, много, тогда говорится, что ас-саляту аль-амват, то есть намаз за покойных людей. Если кто-то бывал на умре, в хаджи, то там практически после каждого намаза совершается заупокойная молитва. И, возможно, вы слышали ас-саляту аль-амват, ас-салату аль-майит рахимахуллах, или ас-салату аль-амвати рахамухуллах. То есть иногда вот так говорят, не иногда, постоянно так говорят, давая понять людям, прихожанам, что в данный момент будет совершаться заупокойная молитва. Ас-салату аль-амват, молитва за покойных. Ярхамухумуллах, пусть Аллах их помилует. Некоторые добавляют, некоторые эти слова не добавляют. И потом мусульмане что делают? Выстраиваются в ряд и совершают эту заупокойную молитву. И джиназа, то есть покойный усопший, он кладется перед имамом. Имам встает на уровне его груди, потому что грудь это место его, скажем так, его сердца. Дальше что? И дальше совершается заупокойная молитва. Значит, что происходит? Смотрите. Первое, значит, его омыли, потому что до омывания намаз не совершается. Его завернули в саван после омывания, после гусля. И только после этого что делают? Только после этого совершают заупокойную молитву. А потом уже что делают? Потом уже несут на кладбище и совершают погребение. Заупокойная молитва, вот когда мы учились, наши учителя задавали такой вопрос, из скольки ракаатов состоит заупокойная молитва? Это вопрос, скажем так, с неким хорошим смысле подвохом, и обычно говорится 4. Обычно те отвечают 4. На самом-то деле в заупокойной молитве ракаатов нет. Но вместо ракаатов есть 4 такбира. Ракаатов нет, но вместо ракаатов 4 такбира. После того, как делается 4 такбира, дается салям направо и салям налево, и таким образом совершается заупокойная молитва. Это вот в общем. А теперь давайте представляем себе вот эту картину, что мы с вами совершаем заупокойную молитву, и как раз об этом будем говорить. Значит, мы в состоянии омовения направили в сторону Каабы, перед нами, перед имамом находится джиназа, голова его по правой сторону, имам находится посередине, то есть на уровне его груди, аурат закрыт, люди намереваются совершить заупокойную молитву за упокой этого человека, за прощение этого человека. Надо понимать, что заупокойная молитва — это молитва за прощение.
о прощении грехов, прегрешения этого человека, усопшего человека. Так вот, выстроились, омовение есть, кибла есть, аурат закрыт. И что происходит? И делается первый такбир. Аллаху Акбар. То есть первый такбир делается так же, как и другие такбиры на другие намазы. Мужчины поднимают руки, когда большие пальцы на уровне мочи ушей. Аллаху Акбар. И складывают руки на животе. Это раз. Потом что делается? После этого, то есть, смотрите, такбир, и человек встал, как в намазе, обычном намазе. После такбира читается дуа Субханака. Субханак Аллахумма, ва бихамдик, ва табарак асмук, ва та'аля джаддук. И еще добавляется ва джалля санаук, ва ла иляха гайрук. Скажем так, первый ракат завершен. Первый такбир на этом завершается. Потом делается Аллаху Акбар, второй такбир. Уже на второй такбир уже руки не поднимаются. И как некоторые люди делают, поднимают свои головы, голова тоже не поднимается, глаза тоже не поднимаются. Просто Аллаху Акбар, то есть как мы смотрели перед собой, так и смотрим перед собой, произнесли Аллаху Акбар, второй такбир. И после второго такбира что делаем? Мы в таком же состоянии читаем салаваты, которые читаются в конце намаза, называются салават аль-Ибрахимия. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل إبراهيم وعلى سيدنا إبراهيم إنك حميد مجيد. Все, второй ракат подошел к концу, второй такбир подошел к концу. Далее мы также стоим, руки не поднимаем, голову не поднимаем, глаза не поднимаем, читаем Аллаху Акбар, третий такбир. И после третьего такбира что делается? Против третьего такбира читается дуа. Дуа за самого человека, за усопшего и за остальных мусульман. К дуа мы еще вернемся. Будем говорить, упомянем те дуа, которые пришли от пророка Мухаммада, алейхиссалату вассалям. Но если коротко сказать, в данном случае можно совершить любую дуа на арабском языке. Если, допустим, человек не знает никакой дуа, он может прочитать хотя бы такой короткую дуа. Аллах магфир ляху вархамху. О Аллах, помилуй его. О Аллах, прости его и помилуй его. Имеется в виду усопшего. И может прочитать после этого Раббана атина фид дунья хасана, ва фил ахрати хасана, ва кина азабан нар. Но к дуа мы еще вернемся. И получается, третий ракат, третий такбир подошел к концу. Далее, в таком же состоянии, не меняя положение, читается четвертый такбир. И после этого ассаляму алейкум рахматуллах. Ассаляму алейкум рахматуллах. И все, намаз завершен. Намаз завершен. Это весь намаз, заупокойный намаз, джаназа намаз. Если же человек, допустим, бывает, что человек еще не знает, и он подошел, проходил мимо, к примеру, и увидел, что совершается заупокойная молитва, а он научился читать намаз, но еще не научился совершать заупокойную молитву, он подошел, Аллах Акбар, он вступил в намаз, и весь намаз он молчал. Его намаз действителен. Почему? Потому что практически все, что мы с вами упоминали, это практически все является сунной, не фардом, именно сунной. То есть фард это условие, это стояние. Теперь давайте поговорим про ахкамы, про постановления, про законы, про правила этого намаза. Значит, первое, заупокойный намаз это такой же намаз, как и другие намазы. Здесь требуется что? Омовение, прикрытие аурата, направление в сторону Каабы. И этот намаз нарушает все то, что нарушает и другие намазы. Допустим, человек во время джаназа намаза заговорил, к примеру, намаз нарушен. Или у человека во время джаназа намаза нарушилось омовение, потекла кровь из носа, его намаз нарушен. Второе. Значит, стояние во время заупокойного намаза является фардом, обязательным. И не дозволяется совершать этот намаз сидя, кроме как для больного человека, который не в состоянии стоять, либо очень слабого человека. По причине, по шариатской причине, скажем так. Третье. Если же человек, например, которого нет омовения, смотрите, допустим, такая картина. Человек едет,
и он увидел, что он, допустим, не знал об этом, он только вот едет там с города или возвращается в деревню, он проезжает мимо, видит, что люди собрались, и он там лежит покойный человек, и вот люди уже выстраиваются в ряды для совершения джаназа намаза. Он что делал? Остановился, допустим, совершил таяммум, потому что пока он совершит омовение, намаз уже закончится. Он совершает таяммум, и что делает? И совершает намаз с таяммумом, скажем так, вместо омовения. С таяммумом вместо омовения водой. Почему? Потому что джаназа намаз, у него замены нет. Он совершается один раз и все. Если пропустили, все, уже намаз уже пропущен. Мы не хотели бы пропускать, поэтому что делаем? Поэтому совершаем таяммум. Далее, если, допустим, человек пришел, он проезжает, он проходит и увидит, что люди уже выстроились и уже начали намаз, уже там первый такбир был, к примеру, он что делает? Немного запоздал, скажем так. Мы с вами говорили, если мы запаздываем на обычный намаз, мы говорили, как нужно дочитывать те части, которые мы с вами пропустили. Здесь, например, человек пришел, имам уже читает уже такбиры, он что делает? Ему желательно дождаться следующего такбира имама и вместе с этим такбиром войти в намаз. И потом дозавершить все то, что он пропустил. Дозавершить все то, что он пропустил после саляма имама, как в обычном намазе. Если же он подошел и сразу сделал такбир и сразу вошел в намаз, такой намаз тоже действителен, но все-таки дождаться, скажем так, вот следующего такбира и войти в намаз, это будет лучше. Но если же он опасается, что, допустим, он же не знает, сколько такбиров уже было, он опасается пропустить весь намаз, он что делает? И сразу зашел. Намаз его действителен, и он дочитывает то, что те части намаза, на которые он не успел. Далее, пятый. Джаназа намаза покойной молитвы совершается один раз. Один раз. Если намаз уже совершен, то все, он уже совершен. И порицается повторять этот намаз дважды или трижды и так далее. Порицается, юкараху, не запретно, а порицается. У ученых шафиитов дозволяется совершить джаназа намаз второй раз тем людям, более правильно, теми людьми, которые не успели прийти на первый джаназа. Ну, допустим, люди пришли, но они запоздали, допустим, ехали они из другого села, из другого города, проводить своего брата по вере, но запоздали, в пробку попали, запоздали. Они могут что сделать? Они могут совершить второй джаназа намаз. У шафиитов это дозволяется, у ханафитов это порицается. Дозволяется, но с порицанием. Далее, если же, допустим, несколько покойных, несколько тел, то можно все это можно объединить в один намаз. Повторюсь, кто был в Мекке, кто был в Медине, кто был на Умре, в Хаджи, то там совершается намаз не за каждого по отдельности, по одному намазу, а если несколько человек, несколько усопших, то совершается один намаз. Это допустимо. Далее, подчеркивается, что если за каждого можно по отдельности, то это было бы лучше. Седьмое. Самоубийца. Бывают такие случаи, я думаю, что вы об этом, наверное, слышали, самоубийцы. То возникает вопрос, за самоубийц совершается ли джаназа намаз или не совершается. Есть, конечно, разные мнения по этому поводу, но все-таки говорится о том, что за самоубийцу, то есть самоубийцу также омывают, также заворачивают саван, и за него также что делают? Совершают заупокойную молитву. Почему? Потому что он верующий. То есть верующий самоубийца, вот об этом и речь. Да, он совершил грех. Но он верующий, поэтому за него совершается заупокойная молитва. Восьмое. Если уже покойный уже готов к совершению за него намаза, все уже готов, но по каким-то непонятным причинам, точнее более правильно, без причины, как-то все задержалось, и наступило время карахат тахрим, наступило время, когда совершение намаза крайне порицается, в этом случае намаз уже не совершается, а выжидается, пока это время выйдет. Если, допустим, усопшего привели непосредственно в это время, в карахат тахрим,
то можно было сразу за него совершить, не дожидаясь выхода этого времени. Но если же привели его раньше, а потом это время наступило, в этом случае что? В этом случае выжидается. Ну, насколько знаю, в моей практике не было ни разу такого, чтобы это именно подошло чтобы это было во время совершения, когда совершение намаза крайне порицается. Обычно это либо до обеда делается, либо это после обеда делается. Если это в Мекке, Медине, то делается после каждого намаза. Поэтому я думаю, что редкий случай, когда вот это может подойти. 9. В некоторых старых книгах по фиху говорится о том, что порицается совершать заупокойный намаз в мечети, кроме как по причине. Но объясняется, что раньше мечети находились на окраине города, и людям приходилось постоянно приходить. И на сегодняшний день, когда мечеть находится и внутри города, и мечеть около другой мечети, еще другая мечеть и другая мечеть, то в этом случае нет никакого порицания. Далее возвращаемся к третьему такбиру, к третьему ракаату, где у нас после такбира читается что? Дуа. Дуа за себя, за усопшего, за остальных мусульман. Дуа, которые пришли... Вообще, любая дуа, в принципе, в это время считается дуа. На арабском языке любой мольбой можно обратиться к Аллаху. Но все-таки, если мы будем обращаться к Аллаху с мольбой, которая пришла от пророка Мухаммада, алейхиссаляту вассалям, то, конечно же, это, несомненно, лучше. И некоторые мольбы, которые пришли от пророка Мухаммада, алейхиссаляту вассалям, то есть после третьего такбира начинается дуа: Аллахумма фир ли хаййина ва маййтина ва шахидина ва гаибина ва сагирина ва кабирина ва закарина ва унфана. О Аллах, прости нашим живым и нашим мертвым, и присутствующим, и отсутствующим, и малым, и большим, и мужчинам, и женщинам. Аллахумма ман ахьяйтаху минна фа ахьихи аля ислам. О Аллах, кого ты оживишь среди нас, оживи его в исламе. Ва ман таваффайтаху минна фа таваффаху аля иман. А кого ты умертвишь из нас, умертви его в имане, то есть чтобы человек покинул этот мир, будучи верующим. Таким образом, вот такая общая мольба. Если же усопший является, допустим, ребенком, в этом случае за него прощение не просится, потому что он считается безгрешным. Но за него делается другая мольба. Аллахумма джа'альху лана фуратан, то есть Аллах, сделай этого мальчика встречающим нас в джаннате, ваджальху лана аджран ва захран, и сделай его для нас подарком в ахирате. Сделай его, то есть этого мальчика, заступником за нас, и прими его заступничество. Если же, допустим, усопшая маленькая девочка, то в этом случае вот след на местоимение ху меняется на ха. Кто изучал арабский язык, знает об этом. Аллахумма джа'альха лана фуратан, ваджа'альха лана аджран ва духран, ваджа'альха лана шафи'атан ва мушаффа'атан. Значение то же самое. И в конце можно еще сделать дуа Раббана атина фид дуня хасана, ва фил ахирати хасана, ва кина азабин нар. То есть это уже мольба уже за всех нас, за всех мусульман. Вот. На этом джиназа намаз завершается. И наша следующая тема, следующий учебный вопрос, будем говорить про постановление относительно выкидыша, либо же ребенка, который родился уже мертвым, либо выкидыш и ребенок, который родился мертвым. Значит, выкидыш — это зародыш. Все мы, в принципе, понимаем, что такое выкидыш, да? И в данном случае не имеет разницы, является ли это выкидыш как бы непроизвольным, либо же это является произвольным, имеется в виду аборт. Конечно же, аборт грешен, однозначно, в этом нет никакого спора, кроме как за исключением, когда матери ребенка угрожает реальная опасность. Так вот, здесь несколько аспектов. Значит, если был выкидыш, и у зародыша не имеются признаки, что он, скажем так, признаки человека, то есть не сформировались, допустим, руки, ноги или что-то еще, в этом случае мать этого зародыша, этого ребенка,
не будет выжидать нифас. Нифас это что? Нифас это послеродовое очищение, послеродовое кровотечение. То есть, если ребенок родился, если произошел выкидыш, и ребенок не сформировался, в этом случае женщина не будет выжидать нифас. Не будет выжидать нифас. Вы можете вернуться к уроку вроде как где-то 19 или 20 примерно, там посмотреть эту тему и повторить эту тему. Дальше, если произошел выкидыш, и у зародыша виднеются вот какие-то, скажем так, признаки человека в виде руки, в виде ноги или что-то еще, но он полностью не сформированный, в этом случае его мама, его мать будет считаться, то есть будет выжидать нифас, будет выжидать вот этот срок послеродового, скажем так, очищения, кровотечения. И этот зародыш заворачивается в полотно, и что делается? И погребается. Погребается как уважение кому? Как уважение к сыну Адама, как уважение к человеку. Дальше. Если, например, ребенок родился мертвым, и ребенок полностью сформированный, либо, например, ребенок, то есть родился мертвым, либо же что? Либо он вначале, может, допустим, был жив, но пока были роды, он скончался. В этом случае этому ребенку совершается гусль, то есть омывается, ему дается имя, но за него намаз не совершается. За него намаз не совершается. Почему? Потому что он считается мертворожденным. Дальше. Если ребенок родился живым, либо же большая часть ребенка вышла, и он подавал еще признаки жизни, какие-то движения, или голос, например, или плач, или что-то еще, и после этого ребенок скончался. В этом случае что? В этом случае как бы за ним устанавливаются все права живого человека. То есть ему дается имя, ему совершают гусль, омовение, его заворачивают в саван, и за него совершают что? За него совершают заупокойную молитву. Вот так. Дальше. Проводы покойного и этика. Значит, мы с вами сказали, что омыть усопшего, завернуть саван, совершить заупокойную молитву, и сюда, можно даже отдельно сказать, проводить его на кладбище и совершить погребение, является чем? Является фардуль кифая, коллективной обязанностью. Фардуль кифая, коллективная обязанность. Проводить, допустим, если кто-то сделает, в принципе, этого достаточно. Но если все-таки люди больше, и они вместе проводят его, это, иншаллах, будет считаться сунной именно для мужчин. Сунной для мужчин. Передается в хадисе пророка Мухаммада, алейхиссалату вассалям, от Аль-Бара ибн Азиба: «Амарана Расулюллах саллаллаху алейхи биттиба'и аль-джанаизи». Посланник Аллаха повелел нам что делать? Провожать усопшего. Ва'ядатиль мариды, повелел нам что? Посещать больного, и так далее. То есть таким образом, что пророк Мухаммад алейхиссалям повелел, но в данном случае это веление не считается фардом, является рекомендуемым. То есть провожать кого? Провожать усопшего. Фардуль кифая, а если больше людей, это сунна. И также передается в хадисе о достоинстве этого. Пророк Мухаммад алейхиссалату сказал: «Ман шахида аль-джаназата хатта юсалля алейха». То есть кто присутствовал во время джаназы и совершил заупокойный намаз, фаляху кират, ему полагается вознаграждение размером с кират. «Вама шахидаха хатта ютудфана, кана ляху киратан». А кто присутствовал, находился до тех пор, пока его не погребли, и он в этом участвовал, то ему полагается вознаграждение 2 кирата. Спросили: «Кыля, вама киратан, я Расуляллах». А что значит 2 кирата у посланника Аллаха? «Каля митhlюль джабалейни аль-азимейни». Это подобие 2 огромных гор. Вознаграждение, воздаяние. Вот столько. Это огромное количество, действительно. Мы, конечно, так материально не можем его потрогать, но иншаллах, день суда, когда мы предстанем перед нашим Творцом, наше деяние, иншаллах, хорошее наше деяние будут за нас свидетельствовать. Таким образом, что получается? Мужчины провожают усопшего на кладбище, женщины
не провожают усопшего на кладбище. То есть это строго не порицается, строго не запрещается. Просто женщины, они, получается, более эмоциональные, поэтому что? Поэтому им лучше не провожать. Если же кто-то настаивает, то, в принципе, ей можно дозволить, но при этом нужно постараться объяснить, чтобы она не говорила те слова, которые могут вызвать гнев Творца, чтобы она не говорила те слова, которые являются запретными. Часто можно услышать такие слова, то есть, почему же Господь тебя забрал, пусть Он забрал лучше меня, или вместо тебя пусть оказалось бы лучше я, или как-то еще. Вот эти слова являются чем? Являются неким таким несогласием с решением Творца и являются греховными словами. Поэтому просим Аллаха, чтобы Аллах даровал терпение, стойкость всем тем, кто является родственниками усопших. Аминь. И желательно что делать? Желательно усопшего поскорее проводить. Поскорее проводить. Если человек, допустим, ходит обычным шагом, то когда несут носилки, желательно, чтобы эта скорость была быстрее, чем обычный шаг. И желательно что делать? Желательно, мустахаб, поощряемо, чтобы люди находились по бокам и позади ящика. Не впереди, а позади. Если впереди, это порицается, но не запрещается. Это не нарушает этот намаз, это не нарушает какой-либо обряд, связанный с захоронением покойного. Это просто порицается. Это порицается. И люди, которые провожают покойного, желательно, чтобы они также участвовали и несли носилки. Не просто шли рядом, хотя бы немного. Вот книга говорится, хотя бы 40 шагов. Хотя бы 40 шагов. И, иншаллах, за это также полагается вознаграждение нашего милостивейшего Творца. Вот она, заупокойная молитва, поэтому эта тема, конечно, она встречается не так часто, как обычный намаз. Обычный намаз мы с вами каждый день совершаем, 5 раз в день совершаем. Заупокойный намаз кому-то попадается, скажем так, кому-то не попадается. Но если вдруг кто-то из вас собирается, намеревается посетить священные места, как Мекку и Медину, то изучите эту тему достойным образом, лучшим образом, выучите эти дуа, потому что после каждого намаза, иншаллах, вы будете участвовать на заупокойной молитве и получает каждый раз воздаяние размером с карат. Размером с карат, то есть огромная гора. Пусть Аллах примет и направит нас тому, что Он любит и чем Он доволен. Аминь. Джазакум Аллах хайран. Спасибо за внимание. Субханака ва бихамдик. Ашхаду ан ла иляха илля анта, астагфирука ва атубу илейк. Ассаламу алейкум ва рахматуллах.